Короче, дневники строительства. Ну, довольно много времени пропустил, но кое-что за это время успел сделать. Давайте посмотрим. А там у меня флюгер. Труба тут, значит, у меня, все, печь как положено. Это ладно, это потом. Стилистика фахтверк. Красивенько. Уже зашит полностью фасад. Ага, крыша там, все вот снаружи уже более-менее сделано. Только, внизу только вот эти вот продухи еще не сделал. Вот, да, у меня получается вот так. Конечно, откровенно говоря, даже зашпатлеванное ОСБ вблизи, конечно, получает вот такие. То есть его шпатлевали, покрывали в несколько слоев краской специальной, но нет, нифига. ОСБ фиговый, и туда забивается в любом случае влага, он вспучивается, видите? Издалека это не так заметно, а вблизи, конечно, заметно. Но, с другой стороны, я, честно говоря, пока по этому поводу не парюсь. В конце концов, если уже совсем меня это задолбает, я сюда декоративные панели просто накручу, с этим проблем особых не будет, просто деньги на это нужны. Не первостепенная задача. Тут у меня выходит труба, не чуть позже. Вот там у меня идет вот этот турбодефлектор. Это хреновина, которая вращается от ветра и создает тягу вентиляционную вот по этой трубе из дома. Покажу ее пониже. Там вот эти вот отверстия — это выходы под трассы кондиционера. Подшитая крыша, вон, видите, как хорошо досочками удалось подшить. И вот этот вот, декоративный ригель под старину. Так, вот он, декоративный ригель с фонариком. Смотрится красиво, делать его было очень непросто. А вот кто угадает, кто у меня там на флюгере? А? Узнаете? Кто там у меня на флюгере летает? Красота. В лавке мастеров на заказ делали. Не жалея ни секунды. В этом году уже хотелось выйти на... Вернее как, в этом году уже собирался заезжать. Но так уж получилось, что материалы стали стоить как золото, особенно гравий, всякие прочие дерево. Поэтому, к сожалению, стройка растягивается, потому что нужно больше денег. А я сильно богаче от этого, вот за это время не стал. Плюс у нас здесь довольно много воды, потому что 20 сантиметров грунт, а потом глина. И вся вода, вся с округи, она еще тут низменность такая, она вся стекается сюда. И здесь прямо вот на этой глине она лежит прям болотом таким. Это надо было срочно убирать, поэтому весь прошлый сезон мы делали дренаж. Самостоятельно, потому что те, кто нам предложил делать дренаж, они за таких денег за это запросили, что я не готов. Ну, и пришлось, конечно... Единственное, что мы делали не сами, это копание. Да? Мы позвали экскаватор 3-тонник, который мне тут все это дело раскопал. Вот оттуда вот он пошел. Одна линия дренажа туда до угла участка, потом покажу этого проходного колодца. Другая линия дренажа, она там вообще на самую поверхность выходит. До половины участка так получилось. Тут она нормально, и вон там в переходный колодец тоже уходит. Вот, собственно, сами наши переходные колодцы по углам. Вот они. Да, как же без них? Вот, видите? Там сейчас хорошо, там все сейчас воды мало. Делали уклон, конечно, оттуда шел уклон сюда, а отсюда уклон идет вот туда, в тот угол. Вот там вдоль забора. И тут вдоль дома еще дополнительно у меня уложена трасса. Здесь она соединяется. И все это собирается под единым уклоном вот сюда, в накопительный колодец. Вот. Такая красота там. Вот такой накопительный колодец. Он глубиной 1,20 м. По-моему, это 7 колец, вот таких песчано-полимерных. Конус и крышка. У меня здесь нигде нету канавы, вот прямо рядом. И ее тут особо не прорыть. Но она есть в стороне, большая. Поэтому из этого колодца насос ставится, и он при переполнении начинает выкидывать все в ту канаву. Ну, это, по крайней мере, работает. И из приятного в этом году
весной, когда пошел сход снега, он начал таять, активно все тут заполачиваться. Со страшной силой у нас это работало. Я приезжал, выкачивал всю воду, и он собирал реально воду со всего участка. Это очень хорошо, потому что мы, получается, не зря на это угробили, весь сезон прошлый. Это действительно было очень трудно, потому что мы сами, сколько там, наверное, 30 кубов гравия только перетаскали на тачке. Тачка после этого работает очень плохо. Еще бы, я тоже после этого очень плохо работаю. Пирог обычный, то есть 60 сантиметров, здесь глубже просто 60 сантиметров. Нет смысла вообще, потому что 20 сантиметров земля, а потом глина на сотни метров вниз. Поэтому можно и меньше, но чтобы был уклон, нужно сделать по минимуму. Рассчитали 60 сантиметров, делали там максимум 90 глубину, чтобы уклон соблюдать. Вот, и причем он не везде был одинаковый, и не везде такой, какой там 2 сантиметра на метр, не везде получалось. Поэтому то, что он в этом году после зимы показал работу и хорошую, такую стабильную, это прям большое счастье. Вот, смотрите, моя собака бежит. Собака! Привет! Вот такая собака. Вот, поэтому это большая радость, что он сработал. Пирог обычный, да, то есть 60 сантиметров, грубо говоря, ров. Там вниз немножко уклон делается песком. Через песок утрамбовка. Трамбовка такая была, деревянной палки большой, и бабышки такой внизу, я им просто утрамбовывал. Вот. А потом геотекстиль, обязательно плотный, 200 плотность геотекстиль. Туда подложка из гравия, сантиметров 10-15, труба. Вот это вот 120 сантиметров, да, с дырочками, без обмотки геотекстилем, потому что в этом смысла уже нету. И все это обсыпается сверху гравием, тоже хорошо так, чтобы, минимум 5 сантиметров над ней, над трубой было. И заворачивается геотекстилем, хорошенько закрывается, а сверху еще это все обсыпается таким крупным песком. У нас хороший крупный песок привезли, он сам по себе как дренаж работает, но тем не менее, он обсыпаешь, и получается вот такая вот песочная трасса, и она реально собирает воду. Это просто большая победа, но, естественно, из-за этого у нас остановились внутренние работы по дому. Да. А это, знаете, это, винтовые сваи, оно понятно. Мы пригласили товарищей, хороших товарищей пригласили на шашлыки и заставили их вместе с нами закручивать эти винтовые сваи. Я сперва сделал вот такую, на 1,20 м туда забурился, под землю. Из рубероида сделал опалубку, туда, значит, заложил арматуру и бетоном это все пролил. Ставил вот такой штырь. Получилось неплохо, кстати, зиму выдержал прекрасно. Но мне стало так лень этим всем заниматься, что просто потом купили вот такие сваи и в этот же уровень их завинтили. Вот здесь у нас терраса большая, во всю ширину дома. Значит, что у нас тут важно? Во-первых, зацените, какой кайфовый камин я поставил. Если кому-то интересно, какой это камин, как я его ставил, сколько это плюс-минус стоило, напишите мне в комментариях, я вам напишу. Цены будут справедливы, на 2 года назад, получается, на Ленобласть. Сейчас, конечно, все подороже стало. Но тогда тоже было недешево. Без камина загородный дом — это пустая трата денег. Это мое личное мнение. Вот здесь будет даже не плитка, я здесь сделаю декоративные камушки. Вот. А здесь, наверное, плитку все-таки положу вот сюда. Красивенько так тоже выложу. Полностью пароизоляция и полностью закрыт контур весь тепловой. Заканчивал это я уже зимой. Долго возился с ним, потому что хорошенько перекрывал все. У меня здесь получается 200 сантиметров утеплителя. Так как это не просто летняя дача, а такой уже теплый зимний дом должен быть. Отапливаться все это дело будет конвекторами, не вот такими. Я другой конвектор взял, потом покажу какой. Вот тут у меня электрика уже выведена, там выведена. Не экономим на гофре и проводах. Это может показаться пластиковой гофрой, на самом деле это не так.
Это металлорукав в ПВХ оплетке. На самом деле не скажу, что самая удобная вещь. Он стоит дороже, а толку от этой оплетки, ну, не скажу, что очень много. Вот. Уже проложена обрешетка под гипрок. Она уже здесь есть вся. Сам гипрок. Куча шматья. Вот он наш гипрок. 12,5 миллиметров. Вот. Будем здесь это все зашивать. Окна. Окна были сделаны со шпросами. Шпросы, по-моему, это называется. Вот эти вот штучки, да, которые внутри проложены. Внутри. То есть они не мешают мыть стекла с двух сторон. Они, правда, дороже стоят, чем просто такая декоративная решетка снаружи. Это окна века. В целом неплохо. Еще немножко насчет окон. Окна двухкамерные. Можно заметить, да? Двухкамерный стеклопакет. Он изнутри белый. Снаружи под дуб. У него оклейка идет специальной пленкой. Стоил весь комплект окон что-то вроде... Ну как, тут получается одно окно, второе окно и наверху 4 окна. И все это стоило мне в 100, по-моему, 15 тысяч рублей. Это было примерно год назад. Вот как-то так. Ктулху. Сами понимаем. Вот оно все здесь. Трунь. Готово. Снизу ктулху, сверху ктулху. Электрика заведена уже, само собой. Даже вода заведена. Вон там синяя труба, видите, торчит. Вот это вода. Она пока не подключена. Здесь рабочий беспорядок. Пойдем наверх. Здесь у нас сделаны качели. Потому что без качелей загородный дом — это не дом. Тоже закончен весь этот тепловой контур. Все сделано. Обрешетка по кровле тоже сделана. Выведена вентиляция фановая. Она там проложена и выведена туда. Значит, загерметизировано. Принято сложное решение не делать потолок, а зашивать кровлю под самый конек, чтобы было больше воздуха и вообще пространства здесь. Это, конечно, сильно усложняет работу. Но мы постараемся. Кроме того, к моему реву, по-другому не скажешь, нам пришлось отказаться от великолепной идеи с двойным светом. С вторым светом, старым. Почему? Да потому что мы померили, что тут где как, и получается, что спальня у нас, ну, вот так. Вот, чуть-чуть. Короче, ноги торчать будут, если что, из двери. Поэтому... Ну, тут как? Тут либо ноги торчат, зато это второй свет, правильно, да? То есть как красиво. Либо чтобы нормально жить можно было. Поэтому было принято решение, и... Вот видите, собака лежит. Здесь был второй свет. И вот тут он был, а теперь его нет. Сегодня я буду доделывать вот это перекрытие, окончательно его закрою. И здесь будет у нас спальня. Чтобы было удобнее жить. Плак. Ну, в связи с этим решили, что все-таки на втором этаже потолок не нужен, чтобы хоть где-то было немножко повыше. А то совсем низкие потолки, честно говоря, меня угнетают. Вот тут у нас был второй свет. Вот это все было туда. Наверх свободно, да. Вот так и туда. Это было как бы красиво, но, к сожалению, пришлось заделать. В целом, высота достаточно неплохая потолка. Я со своим ростом, вот я не достаю рукой до потолка. Мне даже если подпрыгнуть, конечно, он будет пониже. Да, решетка все-таки небольшая будет там. Гипрок, так что с прыжка я буду его доставать. Но в целом это все-таки не настолько низко, как обычно в деревенских там или дачных домах. Скорее, как в квартирах. Да, ну видим, да? Вот здесь вот они, вот вся электрика, там уже провода. Значит, все, что закладывается в стены, все в металлорукавах. Ребзи, обязательно металлорукава. То, что по наружке, можно делать в пластиковых. Но то, что в стенах будет заложено, а здесь будет обрешетка, соответственно, и гипрок сверху, да, то все в металлорукавах, вся электрика. И свет, и конвекторы, и, соответственно, розетки. Значит, насчет конвекторов. Вот он, конвектор, вот такой балу. С вот таким вот инверторным блоком управления электронным. Этот, насколько помню, на 2,5 киловатта.
Он очень маленький, очень компактный, греет очень прилично. И у нас таких будет на втором этаже, на первом этаже штуки 3, и на втором этаже штуки тоже, наверное, 3. Под каждый идет отдельная линия на 3 на 2,5. Отдельная. Вот они туда выходят. Ну, к точкам, соответственно, где будут установлены конвекторы. Более того, я, конечно, понимаю, что сейчас опытные электрики скажут, что я дурью маюсь, но, тем не менее, для себя я решил перестраховаться. И я не буду делать розетку под конвектор, да, то есть, чтобы вилку туда воткнуть, и она работает. Я, скорее всего, их обкушу, эти вилки, и сделаю через жесткое соединение, чтобы исключить перегрев вместе с соединением проводов. Обжим сделаю все как положено. Через варго соединю, и будет нормально вообще. То есть коробку, расплет-коробку, туда заведу кабель, собственно, питающий, и туда же заведу кабель от конвектора, и обожму его, потому что он, соответственно, многожильный, и соединю через варго в единую конструкцию. Мне так будет, спокойнее. Потому что сколько раз у меня уже было так, что вроде бы нормальное соединение в розетке начинало плавиться. Я такого не хочу. Перестраховка. Вот. Это перестраховка, но каждый отдельно провод под конвектор — это не перестраховка, это вообще норма. Дошли до этапа зашивки гипроком и внутренней отделки. Вот он, наш гипрок, который сюда пойдет наверх. Наконец-то можно будет поставить стенки на втором этаже, разбить ее на комнаты, второй этаж. Нормально обшить гипроком, то, что мы будем делать в этом сезоне, заделать щели, и уже, по большому счету, зимой сюда можно будет приезжать, ну, не на один день, потому что сейчас здесь просто неудобно, здесь куча строительного мусора и всякое такое, а уже зимой, я думаю, мы будем приезжать сюда там на Новый год, например, да, на Рождество. Вот это была бы очень классная тема, потому что здесь очень классно. Ну, такой снежок, собака не нервничает. У меня собака с ума сходит в городе, да, а здесь прям как будто новое, совершенно другое животное. Бегает, прыгает, скочит, всех собак гоняет. В общем, прям с ума сойти. Помните турбодефлектор? Вот сюда он выходит, этот турбодефлектор. И он за счет своего вращения на ветру создает реально не очень сильную, но постоянную тягу. Даже когда закрыты окна. Это очень кайфово, потому что отсюда у меня потом вентиляция будет по второму этажу расходиться тут во все комнатки. Чтобы все время вытяжка была. Вентиляция в каркасном доме — это крайне важная вещь. Если кому-то мало ли интересно подробности, например, про то, как я делал... Еще раз напомню, да, про то, как я делал камин и, собственно, дымоотведение. Ну, напишите в комментариях, я сделаю отдельный... Подписывайтесь, ставьте лайк. Пишите в комментариях, я сделаю отдельный ролик, там у меня где-то фотографии даже лежат всего процесса, потому что там я, конечно, заморочился. Потому что предпочитаю 10 раз перестраховаться, а тут все-таки огонь, все такое, поэтому... Если интересно, пишите, сделаю. Не вопрос. Ну, а пока на этом все. Пойду я дальше перекрытие доделывать, да и электрику проводить. Нам еще надо витую пару здесь протянуть везде. Пока.